Из последнего, что больше всего поразило, это 572. последние его слова радиосвязь и Ежедневный... жизнь. Сказали, що мій чоловік загинув, згорів у танку. Мені Логін ну, сказав про нагородження, що так вирішили. Ну, я йому сказала, якщо по то я не хочу такої нагороди. Тому що ми його ждемо. Він в мене в душі живий, в серці живий. І щоб в мене ще було одне таке підтвердження, що він загинув. Не хочу. Знаєте, віра багато що дає. Путин. <реклама> <laughs> <laughs> сказать, слова благодарности человеку, который помог организовать это, эту церемонию награждения званием и орденом народного героя Украины. Э, Сухомлину Сергею Ивановичу, и не только за то, что он помог организовать это мероприятие, но и за активную гражданскую позицию, участие в патриотично-волонтерском русе под а системную допомогу участникам АТО. Вот такая. К сожалению, Сергей Иванович человек очень скромный, более того, он даже запрещает, чтобы говорили про его волонтерскую деятельность, но слов из песни не выкинешь. Большое ему спасибо. Особенность награды в том, что серебро для изготовления орденов происходит из серебра, собранного народом Украины, обычными людьми, которые отдают частичку вот этого драгоценного металла, но они дают в первую очередь кусочек своей души, вкладывают свою душу в этот орден, как Шана, нашим ребятам, и погибшим, и живым.